Акс, голова російської служби Бібісі Андрій Остальський долучається до нашої ефіру. Мої вітання вам, пане Андрію, добрий день вітаю вас. Отже, скажіть, будь ласка, ну чи є якась реакція від самих британців на ось цю ну таку дуже яскраву заяву Бориса Джонсона стосовно того, що у Британії варто готуватися до того, що рано чи пізно вона все таки направить свій військовий контингент до України? Ну, видите, Борис Джонсон ведь теперь не в моде в правящих кругах. Он для лидеров лейбористов и для нынешнего правительства фигура неприемлемая, поэтому вряд ли они будут всерьез к нему прислушиваться. И мало того, они могут ему ехидно посоветовать, а вы езжайте к своему лепшему другу, любимому Дональду Трампу, которого вы поддерживаете всемирно, и вот его уговариваете, чтобы он не осуществлял планов, которые могут ущемить национальные интересы и суверенитет Украины. А вот делать подобные заявления, конечно, скажут противники Джонсона очень просто. Он ни за что уже ответственности не несет, может изобразить себя вот поборником э, такого решительного курса поддержки Украины, сказав всякие правильные слова, с которыми, в общем-то, никто и не спорит, с тем, что... Э, триумф Путина в войне с Украиной – это серьезнейшая угроза для всех других стран Западной Европы. То же самое ведь говорят и либористские правители сегодняшние. Но слышать это из уст Джонсона им не хочется, они просто морщатся и считают его демагогом, которому вот легко даются такие вот красивые заявления. Но по сути дела, конечно, очень серьезный вопрос. И вот в, вашей, в вашем анонсе приводилась цитата генерала, считающего, что давно бы уже были войска НАТО в Украине, если бы не российское ядерное оружие. Я правда лично думаю, что если бы у России не было ядерного оружия, она бы и не полезла в Украину. Вот Путин пошел на это, зная, что у него в руках это ядерная дубинка, которая пугает Запад. Так что на это был его расчет и в каком-то смысле расчет оправдался. Несмотря на это, если вы меня спросите, ну так все-таки есть шанс на то, что если действительно Трамп ослабит поддержку Украины или вообще ее прекратит. Есть ли шанс на то, что НАТО не только восполнит эту недостающую помощь, но еще и введет свои войска на украинскую территорию? Ну, теоретически может быть, но это будет очень серьезное решение, которое потребует, наверное, какого-то консенсуса среди лидеров НАТО. Я не до конца уверен, что они будут готовы такое решение принять. Возможно. З цим спорити і, і, і критикувати западних лідерів за їхню рішительність. но такава видимо, реальність. А насправді чи можна прогнозувати, якою буде політика Трампа стосовно і НАТО і Європейського союзу, тому що він висловлювався неодноразово про те, що хоче війну в Україні залишити безпосередньо європейському континенту, де відбувається ця війна, ну і так само погрожував вийти із НАТО і. Так чи інакше змушувати країни північно-атлантичного альянсу більше виділяти на свою безпеку і оборону? Но це все прямо стосується нашої допомоги. Ну тому що і Європа, і НАТО вони зараз підтримують Україну. А яким чином будуть вибудовуватися ці взаємини після того, як Дональд Трамп повноцінно очолить Білий Дім? Ну, смотрите, конечно же, и в правящих нынешних кругах вокруг либористского правительства и полуофициально, да и официально видные деятели ее говорят о том, что да, надо увеличивать расходы на оборону. Деваться некуда. Пока вот решение такого окончательно не принято, но желание вроде бы это есть. Сейчас, правда, огромные проблемы с новым бюджетом. Немножко этот вопрос отложили, но понимание того, что недостаточен недостаточные военные расходы и Британии, и других западноевропейских стран, есть. Положение справляется постепенно. Уже там большинство стран НАТО все-таки нарастило военные расходы. Но вот парадоксально ненавидя и боясь Трампа многие западные политики признают, вот в этом он прав. Вот нужно военные расходы неизбежно увеличивать. Прежде всего из-за того, что в Украине происходит. Из-за той угрозы, которую создает Россия. А чи потягне європейський союз витрати на війну в Україні? Тому що станом на даний момент вони фактично виділяють 1% від свого ВВП і для того, аби їм не програти і нам не програти, і війна не дійшла до них. Чи розуміють вони, що їм доведеться виділяти таке більше? Ну постараются больше увеличить, но вот опять я не знаю, я не, не до конца убежден, к сожалению моему огромному, что они смогут реально восполнить недостаток американской помощи. Вот если у них такая просто возможность, простит ли это большинство к тому же западноевропейских лидеров общественное мнение, которое в целом, конечно, на украинской стороне, конечно осуждает российскую агрессию, но вот затягивать сильно пояса ради того, чтобы э, отразить эту агрессию, наверное, не все готовы. Мягко говоря, наверное, даже большинство не готовы. Кстати, в Британии все-таки более благополучное положение в этом смысле с общественным мнением. Здесь есть большее понимание, более ясное об угрозе от России исходящей. Недаром так часто и Путин, и все его приспешники именно выделяют Великобританию как объект какой-то особой ненависти и презрения, и там угрожают бомбить Лондон. Это любимый вообще мем стал, изо дня в день повторяемый. Но одна Британия не восполнит уж точно недостатка американской помощи. Очень много зависит от того, что все-таки Трамп собирается предложить. Пока точного, точной ясности здесь нет назначение ну вот, важнейшей министра обороны, предполагаемого госсекретаря и советника по национальной безопасности, создает противоречивую картину, потому что человек, который станет министром обороны, он э, много раз в, общем -то, в поддержку Украины решительно высказывался. Ну, Марко Рубио, будущего госсекретаря, тут немножко неровная история в этом смысле, то что вроде бы сначала все понимал и поддерживал, а вот потом голосовал там против выделения пакета помощи. То есть старался понравиться Трампу, судя по всему, хотел получить должность в его кабинете и ради этого поменял свою точку зрения. Видимо, в какой-то мере это относится и к новому советнику национальной безопасности Майку Уолтсу. Поэтому насколько эти люди будут только поддакивать Трампу или все-таки сумеют его уговорить и объяснить ему важность того, чтобы нельзя допустить победы полной Путина в Украине. Вот я до конца в этом не убежден. Может быть, и Трамп сам еще сам не решил как именно он будет действовать и что именно будет предлагать. Но эти люди, если бы они заняли принципиальную, маломальскую позицию, понимаете, не то, чтобы уж прямо восстали бы против своего лидера, но все-таки постарались его как-то вразумить и убедить, то тогда это могло бы, наверное, сыграть свою роль. Посмотрим. До речі, а чи можуть наші союзники зараз зробити якийсь такий ось цей останній важливий ремок і активізувати чинного президента Джо Байдена? Ну тому, що і британський прем'єр Кір Стармер, і президент Франції Еммануель Макрон вони збираються переконувати Дональд перепрошую Джозефа Байдена в тому, аби він все ж таки дав дозвіл бити в глиб російської території далекобійною зброєю. Да, я слышу это из очень хорошо информированных источников, да и в прессе тут тоже со ссылкой на очень хорошо информированные источники пишут, что да, Британия все решительнее уговаривает Байдена решиться на это. Сама бы Британия, если бы ее воля уже давно бы это сделала, и даже одно время были такие заявления, которые я повторил, будучи уверен, что все, что касается британского оружия, можно его применять без ограничений. А потом передумали, и вот э, американцы как-то остановили британцев. Но вот э, теперь есть шанс на то, что Байден, который все равно уходит, э, наверное, у него больше развязаны руки в этом смысле, он на это может пойти, я так думаю. А чи бачите ви єдність самої Європи в контексті підтримки нашої держави? Ну тому що так ми розуміємо, великий друг і партнер України Велика Британія, Німеччина нам значно допомагає, але знаєте, є і сили, які так само виступають проти цієї підтримки. Давайте не забувати про фактор Орбана, про фактор Фіцо. Ну тому, що Угорщина і Словаччина вони вже е, закликають переглядати допомогу нашій державі, як тільки стало відомо ім'я нового 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Да, вот э, позиция Орбана Дейфицу э, тоже достаточно уже ясна. И, конечно, ну я не знаю, как Евросоюз может нормально функционировать и нормально сотрудничать, взаимодействовать с этими лидерами, и с этими странами. Э, к сожалению, нет механизма исключения, но есть механизмы там, замораживания различной помощи и так далее. И я думаю, что все это будет происходить, потому что остальные лидеры Евросоюза просто в ярости от того, что вот в частности Орбан творит. Ну, Орбан тоже хитер. Если он увидит, что запахнет совсем жареным, мы уже видели примеры этого, он может вдруг в последний момент передумать, или там, когда какой-то вопрос голосуется, представитель Венгрии, или он сам просто куда-то исчезает, и таким образом вроде как принимается решение, против которого якобы Орбан сильно возражал, поэтому против него есть все-таки рычаги. Ну и давайте не будем преувеличивать его значение, наверное. Если уж совсем это правом вето думает Орбан пытаться пользоваться на каждом этапе и ставить палки в колеса Евросоюзу, те, наверное, найдут другие механизмы, которые помогут обойти Вінгерською позицією ну європейський союз над цим працює, вони намагаються змінити зараз законодавчу базу в цьому контексті для того, аби вето однієї країни не було головним. А от стосовно самої Великої Британії вона не є зараз учасницею Європейського союзу, але виникає питання, чи в такому випадку вона має вплив на рішення тих чи інших країн Європи? Ну тому що активізуючи допомогу серед європейських країн, які важелі впливу вона може мати. Ну, Британия оказывала, конечно, и продолжает оказывать весьма серьезное влияние на политику Евросоюза. И особенно теперь, когда уже нет Джонсона, брекзитера, и нет других оголтелых противников европейской интеграции, то вот новое правительство, оно не решается еще открыто заявить о том, что вообще хотелось бы выполнить волю большинства, кстати говоря, британцев, потому что общественное мнение поменялось, и вернуться в Евросоюз. Это не так просто. Но э, уже взаимодействие идет. Оно растет по всем линиям, по и экономически, и политически, прежде всего, и в военном отношении. Поэтому мы видели уже конкретные примеры, как еще и даже при предыдущем правительстве Сунака э, подавала Британия пример там, и с танками, и с другими видами вооружения, за которым следовали другие, американцы и Евросоюз. И, конечно же, обсуждается э, ситуация в Украине постоянно, абсолютно регулярно между Стармером, Макроном. Ну, теперь в Германии нет правительства, но раньше Шольц там тоже э, участвовал так или иначе и с, с другими лидерами государств Евросоюза, которые действительно способны принимать решения. Не с Орбаном, конечно. Поэтому, да, роль Британии растет, и я думаю, что это естественная совершенно тенденция. Зрозуміло, дякуємо вам, дуже, пане Андрію, за ваши разъяснения за то, что помогли разобраться в этих внутренних процессах, которые происходят в Великій Британии, и так само экстраполировать их на наши украинские реалии. Андрей Остальский, письменник, как голова российской службы BBC.